Всех приветствую, продолжаем знакомиться с интересными людьми, актрисами, их автобиографиями и фотографиями. Долорес Костелло, американская актриса, которую называли богиней немого кино, мать актера Джона Дрю Берримора и бабушка актрисы Дрю Берримора. Я пользуюсь Википедией переводной. Родилась Долорес 17 сентября 1903 года в городе Питтсбург, Пенсильвания, Америка. В семье актеров Морриса и Мэй Костелло. В детстве и юности много снималась в паре с отцом и сестрой Хелен, впервые появившись на экране в возрасте 6 лет в картине «Сон в летнюю ночь» 1909 года, по пьесе Шекспира. Затем Долорес и Хелен вместе дебютировали на Бродвее. Публика приняла их, и вскоре студия Warner Bros. Заключила с сестрами контракт. Самостоятельная карьера Долорес началась в середине 1920-х годов. В 1926 году она вошла в список «Молодые звезды» «Вампас Бэби Старс», то есть была признана подающей надежды актрисы. В том же году, в 1926-м, снялась в паре с актером Джоном Берримором в картине «Морское чудовище» и экранизации романа Германа Мелвилла «Моби Дик». На съемках между актерами начался роман, и 24 ноября 1928 года они поженились. Долорес слегка шепелявила, что затруднило ее адаптацию к звуковому кино, но через два года выправила этот дефект речи. В 1931 году у актрисы родилась дочь Диди, а годом позже сын, будущий известный актер Джон Дрю Берримор. Став матерью, актриса стала меньше уделять внимания карьере и практически перестала сниматься. В 1935 году она развелась с мужем из-за его сильного пристрастия к алкоголю. Ее последними знаменитыми работами была драма «Юный лорд Фонтелерой» 1936 года по роману Берна и фильм Орсона Уэллса «Великолепные Эмберсоны» 1942 год. В 1943 году Долорес завершила карьеру и ушла из кино. Скончалась 1 марта 1979 года. Вот так вкратце из переводной Википедии у американской актрисы, которую называли богиней немого кино, Долорес Костелло. Пока-пока, до свидания, смотрим фотографии.